С вами я, Boris 3000, и мы играем в Home Flipper. Да, так называется эта игра. Тут мне нужно представить чистка и уборка и переустановка мебели. Так, мусором я закончил, теперь нужна швабра. Я знаю каратео. Так. Еще мусор не кончился, ладно. Попозже. Как вы видите, тут полный капец. Где-то я купила это за 5 рублей. Ну ладно, ремонт будет стоить дороже. Так, тут вроде как все. Вот это вот ложу тоже. Лучше, да. Я прокачал швабру. Сейчас такие чистые окна сделаю. С ума сойдете. Еще тут мусор не закончился. Ну ладно. Что-то делает баночка с радиоактивными отходами. Не, это кушать. Тогда все окей. Никто из радиационной группы не будет проходить ко мне то, что у меня тут какая-то радиация есть. Ладно. Сейчас мне нужно все продать, все, что не нужно. Еще нужна швабра. Что тут все закончить? Превосходно. Ладно. Так, вроде как с грязью мы тут покончили. Теперь надо будет продавать предметы. Оставить более-менее нормальные. Продать. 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 Все продать. Шкаф нормальный. Так, вот это вот тоже надо убрать. Чё? Вот нормально. Ого. Сеть обратно эту штуку. Так. Ладно, еще заменим розетки. Короткий, давай. Все. Шторы. Погодите. Я пока что не могу купить шторы, так что продаем. Отлично. Швабру, чтобы очистить паутину. Ну и оставшееся барахло. Например, вот это вот. Так, ладно. Продаем все, что просто ужасно. Это продаем. Вот это.
Вот это. Вот эту вот розетку. Вот тут вот розетку. Так, вымыть все окна. Теперь берем вот эту вот штуку и продаем все, что не нужно. Отверточек нормальный. А вот это я убрал. Не нравится он мне. Раковина. Да. И вот так. Все, заменили вентиляцию. Стой. Ё-моё. Продать. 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 Да, когда я говорила, что тут нужен капитальный ремонт, я не шутил. Тут нужен реально капитальный ремонт. Сюда, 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 сюда. Ага. Ладно. Классический. Вот эти вот. Вот сюда. Болтики. И вот это. Все отлично. Дверь заменена. Заменена. Да погодите. Я еще тут не все закончил. Магазин. Во, установки. Европейская. Ну, устанавливаем вот эту вот. Ладно. Классический. Да. И вот эти вот. Отлично. Так, тут мы установим короткую батарею. И готово. Тут мы установим вот эту вот одинарную. Отлично. Еще вот эту надо поменять, естественно. А то извините. Я не хочу сдохнуть, когда включаю или выключаю свет. Зачем я настал шваб? Вот зачем. Освещение. Освещение у меня пока что закрыто, так что берем и продаем. И зеркало мне не нравится тоже. Продаем.
Ладно. Так, теперь шпаклевка. Давайте бельнёк. Он дешевле. А, ё-моё, это краска. Ну еще давайте Гладис. А бельёк пока что продам. Он мне не нужен. Во-первых, тебе еще нужно... А, все нормально. А ну еще шпаклевку. Шпаклюем. Отлично. Очисти от грязи. Что, еще где-то одна грязь? За шкафом. Ага. Нет. Ага. Нет. А. Я понял, где ты. Ага. Поймал. Где? Теперь мне остается, знаете что? Мне остается только все добавить различные вещи. Например, кровать. Так, смотрите, то, что тут кровать, мне не очень нравится. Я хочу, чтобы она была где-нибудь тут в уголке. Угу. Это. Да. Так. Этот шкаф мне нравится, а этот нет. Так что продаем его за 1000. Естественно, продаем. Вот этот продаем. Коврик тоже мне не нравится. Так, что еще? Что там? Лампу продаем. Плохая лампа. Ну, что теперь? Что? Угу. У меня пока что все закрыто. Давайте, не знаю, обои что ли поклеить надо. Так, обои, во. Естественно, все закрыто. Да. Понятно. Ладно. Кухня. Извините, мне не нужна еда, мне нужны... Во! Не, я не это хотел. Я хотел что-то там другое. Ну, изыск нормально, но нет. Я хочу какой-нибудь там другой. Например, его можно покрасить. Ладно. Обои нет. Давайте тогда, если не, давайте хотя бы плитку какую-нибудь. Мне нравятся вот эти вот широты. Угу. Поехали.
Тут все так будет по-современному. Классно. А, спасибо. Угу, бла-бла-бла. Заменяем пол на новый пол. И отлично. Теперь покупаем что? Я сейчас хочу покрасить стены. Какую? Бледный апельсин. Давай. Берем бледного апельсина. Красим. И вот так вот красим. И вот так вот. На. Прощай, скучный кирпич. Привет, бледный апельсин. Ой, придется покупать еще одну краску, слишком мало. Спасибо, всякие валики улучшать я пока что не хочу. Продолжить. Все. Да, бледный апельсинчик скоро кончится. Но ничего страшного. Снова куплю еще. Так, она закрасилась отлично. Так, ведро уже пустое. А тем не менее, я смог закрасить. Так, давай. Бледный апельсин. Еще. Вот так вот. Мне еще после того, как все я покрасил, нужно будет потолок закрасить. Без этого никак. Без закрашивания потолка. Потолок надо будет закрасить. Угу. Спасибо за монетки, которые используются в качестве покупки, открытия новых вещей. Краска кончилась. Сейчас пополним. Угу. Сделаем вот так и вот так. Сейчас это только вот эти вот части. Еще нужно покупать, что ли? Окей. Что-то у вас нынче цены выросли. Так, краску-то обледного апельсина. Теперь берем сканер и продаем все это дело. За 100. Неплохо. За 10 неплохо.
Точнее мало. Точнее плохо. Ладно, мне нужно заменить окно. Евро... Не. Вот. Нет. Да. Хочу европейское окно. Во. Это тут другое дело. И тут тоже хочу европейское. И тут тоже хочу. Какое? Право, левое, разницы нет. Так, тут, в принципе, уже стало приятно находиться. Ну, вот тут вот. Мне тут не нравится плитка. И то, что тут вообще ничего нет. Надо исправлять. Какой цвет будем брать? Какой? Думаю, белый сойдет. Еще потолок нужно будет покрасить. Про это нельзя забывать. Еще тут прикол в том, что я не вижу, а сало лилась краска на валике. Так, тут не хватило. Значит, нужно больше краски. Хотя у меня будут планы купить дом, в котором будет бункер. Да. У меня вот такие вот наполеонские планы. Вроде как в игре можно покупать дома и украшать их и продавать. Но тот дом, который я себе сделаю, никому не отдам. Он будет моим. О, шахматная, нормальная для туалета. Самый раз. Так, ладно. Так. Что тут еще сделать? У меня идея. Я хочу себе сделать офис. Этот. О. Так, какой этот. Мне нравится вот этот. Так, давай. Ставься куда-нибудь. Я думаю, будет побольше. Ну и сюда какой-нибудь столик тоже. Какой-нибудь. Будь. Ящик для хранит ваши сокровища. Давай, какой? Давайте черненький. Че он такой маленький? Я думал быть побольше. Давайте.
этот раз тоже давайте черненький. Тоже маленький. Ну ладно, куда-нибудь сюда поставлю. Еще что так. Вот эти вот графитовые хранители можно поставить, напихать их вот сюда вот. Погодите. Я знаю то, что его можно туда поместить. Я знаю. Не притворяйся. Кажется, нельзя. Черт. Придется продавать, значит. А не. Лучше, знаете, что я тут поставлю? Сюда поставлю вот эту штуку. А не, она сюда не влезает. Черт. Тогда придется купить что? О! Вот это вот. Дальше. Хочу их сюда поставить. Так мне больше нравится. Так, все, дальше не влезает. Дальше я там уже подготовил для кое-кого место. А не, слишком дорогой, зараза. А не, блин. Давайте черненький. Вот как-нибудь так. Да. У меня совсем еще нету стула. Монитор? Не. Это календарь. Календарь настенный монитор. Ага, понятно. О, то, что надо. Вот, степлер. Степлер под названием Роман. Я читал его, там нету никаких романов. Ой, это самый раз. И вот это. А ты пока. Вот такой вот у меня маленький уголок офисный. Хотя тут нет ноутбука. Ну ладно. Может быть, есть что-нибудь такое по типу, не знаю,
там ноутбук какой-нибудь. Угу. Так. Ладно, давайте посмотрим что-нибудь другое. Ну ладно. Я пока что такой вот офисный уголок тут. Вон там вот нижние мяшечки были сейф. Тут, а тут еще какие-нибудь штучки, например, книги. Чашка для кофе. Ну, а я что? А я пойду выполнять вот эти вот штучки. Окей. Да. Ага. Погодите. Давайте куда-нибудь сходим. Нет, спасибо. Вынести мусор. Окей. У меня все прошло 7 минут. Спидран по Майнкрафту. Поехали. О, у вас кот? Безумный кот. Кухня. А почему там все так зелено? Коробки. Все на базу. Точнее, не на базу, а в мусорку. Смотрите, какой хороший комп. Ему повезло то, что я не могу его украсть. А я бы не был против от компьютера в моем офисе. Да, много у вас тут, конечно, мусора. Соседи были. Или с родственниками общались. Или у вас тут был Новый год. Или что-то день рождения. Если был бы Новый год, то тут бы вообще царил полный хаос. Это так. Беспорядок. Тут просто чисто. Никакого ремонта нету. А, ничего себе, у вас бабушка с оленей накрутила. Где еще мусор? Дайте мне мусор, вот мусор. Поднимаем, ставим. Поднимаем, ставим. Поднимаем и ставим. Отлично, теперь тут нужно работать тряпкой. Вот еще грязь. Еще грязь. Так, тут у нас все. Я просто проверяю, что потом не возвращаться. Туда-сюда не бегать. Надеюсь, я успею по времени. А то время проходит так быстро, незаметно, что я его не вижу. Видите время, офигеть. А вы видите время?
Угу. Еще 2 штучки осталось. Вот они. Дальше что там? Если мусор, ванная, где... Ага, ее... У вас тут потоп. Угу. 2 последних мусора. Угу. Швабра. Нужно поработать шваброй. Тут. У них реально был потоп. Либо соседи затопили, либо они себя затопили. Тут. Уйти. Это что еще? Вот это тут на потолке. Что это? Вот это вот. Давай. Еще последняя штука. Где, да? Где? Ё-моё, где ты? Вот. Ладно. Ну, на этом мы закончим эту серию. Всем пока!